8-й видеоурок по обучению в программе 1С Камин. И в этом видеоуроке мы с вами изучим документ, как сделать, когда человек замещает какого-то другого человека. Значит, здесь у нас в кадровых документах есть замещение. Выбираем. Теперь номер этого приказа в программе. Внутри программы поставим дату 17 июля. Так, приказ номер. Вы его ставите по порядку, кадровые приказы. Я ставлю просто от балды. Значит, сотрудник. Какой сотрудник будет замещать? К примеру, будет Петров замещать. Какого сотрудника он будет замещать? Он будет замещать Иванова. Выбрали. С какого числа он будет замещать? С 17, к примеру, по 22. Здесь у нас идет, какая зарплата у этого человека, да, и также учитывается, в каком размере ему будет выплачиваться замещение. К примеру, можно ставить 100% или 80%, то есть как вам удобно. Также вы здесь можете указать, что рассчитывать надбавки замещающей должности, рассчитывать собственные надбавки, учитывать время замещения как отработанное. Ну, к примеру, это вот таким вот образом. После этого нажимаем «Записать», «Печать». И вот наш заветный приказ о замещении. Нам остается только его распечатать, и программа это уже автоматически учтет, если мы проведем этот документ нажатием клавиши «Ок». Если у вас остались вопросы, спрашивайте и не пропускайте следующие уроки. На этом до свидания.